Была штука. Так, надо подлететь к кому-нибудь в гости. На розовой команде есть кто? Нет. А тут в синий есть. Ой! Пролетаем все века, пролетаем все века, века, века. Ой, скоро разрядится. О, уже темнеет. Видео, чувствую, долго будет выкладываться. Но его подвезу один раз, и все. А у этих блоков много хп, они же большие. А мы живем. Живем. Вот я и сделал большим, чтобы выжить. Чё, офигел стрелять. Сверху держись. Эй. Еще выжил. Конечно, сверху штука сломалась, но внутри же остались. У меня же штуки внутри стоят. Вы сами видели, да? Я внутрь же ставил. Ну, вот это стрелятельные слабые. Хоть они и стреляют, но мы просто пролетаем, как Сигма. На летающем корабле. Да, что-то он большеват у меня. Но зато доходит. Не закрывайся. Мне казалось, что он падает и закрывается. Ой, вот это моя нелюбимая. Вот эти штуки, они прозрачные, присасывайки. Вот эти. Они даже не... Нет, летут! Летят! Вот о чем я и говорила. Они сильно дамажат. Изнутри могут. Потому что они прозрачные. Уже почти час я с ним. Я лысый. А этот чел и так лысый по скину видно. Все сейчас будет... Ладно, просто сделай шаги. Шаги, блин. На минус то, что... Видите, у меня вот это дуется. У меня просто... Конечно, донат дает 3, но... Дело в том, что просто это, бензин кончается. Вот мой бензин кончился. Больше нету бензина. Он потратился. Ну, собираем. Я, кстати, коплю на сачок, чтобы смог сделать истребитель. Для истребителя нужен сачок.
Ладно, всем пока, это шо? Ну, всем пока. Вы были на канале Собака Джоин. Всем пока-пока. Стоп, я живые рубил камень.